Я вот там майку одеваю, вообще стрёмно. На руки операцию делать очень тяжело, говорят, и болезненно очень. Что делать, друзья, с руками? Видите, вот это место, это вообще, вот, смотрите, это что такое, это как быть, я не знаю, это очень стрёмно, видите. Я когда майки ношу, это ужасно просто. Это еще ладно, а вот тут вот, смотрите, вот это место, видите, вот, тоже очень страшно, это лишняя кожа, вот это место тоже, видите, хрен знает на что похоже. Ой, блин. Ладно, один сниму, так и быть. Что ж я делала? Айгуль вчера бутылку безалкогольного пива выпила, теперь вот отрабатывает. Это, оказывается, очень калорийное. Безалкогольное пиво тоже калорийное, да? Любое пиво калорийное. Не калорийное, но так, слушай, калорий так. 0 Ты калорий. зачем тренеру такие компрометирующие вопросы задаешь? Я вот что сейчас должна Там, сказать? я не знаю, 57 Не пейте пиво. Раньше Айгуль беляши или бялиш отрабатывала, а сейчас пиво отрабатывает. хоть какие-то радости в жизни. А вот от этого упражнения геморрой не вылазит, Айгуль? Ну, если как бы жопу не напрягать, то нет. Да? Значит, я неправильно делаю. Я вот как его сделаю, у меня сразу геморрой вылазит. Ну, ты, получается, животом умеешь. А. У меня сразу этот вылазит, блин. Хвост. Она вот так вот в зеркало встает и любуется своей смачной попочкой. Вот, смотрите. Не ври, ты постоянно смотришь на свою попу. Нет. Постоянно любуется. Всего лишь через раз. Всегда. И перед нами. Да, Игуль? Да, специально перед нами, между прочим. Стоит и вот так вот делает постоянно. Вот так вот. Мотивирует она нас. Знает, что у нас попы-то нету. Во-во-во, я же сказала, хвастается. Айгуль, смотри, это начала раздеваться и уже показывать верх нам. Ой, блин. Такая хвастунишка, я не могу, блин. Да мне просто жарко стало. Ага, жарко ей стало, блин. Она, главное, не тренируется, жрет все подряд. Да. Потом стоит вот. Я вот это поднять не могу. Айгуль, смотрите, какие гантели. Айгуль, тебя муж, наверное, боится, да? Да, Боится? побаивается. Да? Рука тяжелая у тебя. Напуганный ходит. Да? Так что у кого мужья не слушаются, приходите тренироваться. К Ане. Аня вас научит сразу, как пугать мужиков своих. Такие руки накачаете, что все мужики будут вас бояться. Ну прикиньте, вот Айгуль какие, блин, тяжести поднимает. Она еще больше гантель поднимает. У нее один раз даст, блин, и все, капец, блин. Друзья, на одном пятачке сколько народу собралось. Аня даже тренирует, это семейные пары. К ней приходят семейные пары, представляете? Муж с женой, вот молодцы, вдвоем ходят. Columbia Pictures я представляю. Я к швее ушивать одежду стабильно раз в месяц прихожу. Вот сейчас опять целый пакет несу, а до этого еще сдавала. Сейчас их буду забирать. Представляете, каждый месяц ушиваю. Я опять целый пакет привезла, Эльвира. Блин, ну много же у меня одежды, блин, ушивать что надо. Жалко мне их Че? Какая другая. Да? Ну, сейчас я просто образ предыдущий и образ, который вижу сейчас, да. Ага, красиво. Интересно, да? Классно. Это на Валберс купила, шортики девочка. такие. Да, спасибо. Это чай пить? Спасибо Пусть большое. у нас. Потом, короче, я вам свою толстовку привезла. Померите. Зачем? Не, Буляк, вы постоянно ушиваете мою одежду. Я вот думаю, хоть как-то это отблагодарить вас. Отблагодарить. Это мой бренд, короче, вот. Бизнес-бесять ватал. Бизнес-бисяки. Да? Надо же, что она... Ну? Я Какой так вы сверху на стиле? О, что это такое прикольненькое? Қарағыдай қалай деп киіп алған, блин. Офигеть, прикольно. Стараемся. Вообще прикольненько, да? Это что, как называется-то? А я не знаю, я в интернете увидела, и что-то мне так они Вообще, понравились. да, прикольно. аккуратненькие. Да, вам красный цвет должен пойти очень. Ну, нам темненький. Да, темненьким. Бизнес-бися. Так я еще этот же привезла. Вот мои брюки новые. Я их купила и не носила, Эльвира. Может, вам хорошо будет. С толстовкой вместе надо, Эльвира. Вообще образ крутой. Я даже образ подобрала. Вот с этими штанами вот эта красная толстовка вообще суперская будет. Рубашка еще круче будет смотреться. Нет, Эльвира. Сейчас, ладно?
Я знаю лучше. Ай, такая лучше, как будто я, бляха-муха, какой-то этот дизайнер и баша, блин. Кстати, слово худая никогда не используйте. Да? Почему? Да. Потому что вот смотрите, худая от слова худо. Да. Худая. Вот, слышали? Никогда не говорите похудею, худая. Это плохое слово. Постройнела, стройная надо говорить. Вот, смотрите, на Вайлберсе такие шортики заказала. 1800 рублей стоят. Прикольно. Вообще круто, Эльвира! Вот вы так оденетесь вот сегодня, вы кыздарға покажете, они скажут: ой, вообще, Эльвира, круто. Не вздумайте с коричневого одевать, пожалуйста, Эльвира. Все поняла. Я просто такой тональность люблю. Нет, спокойная. вот так вот очень круто. Вот скажите, пожалуйста, друзья, смотрите, вот с красным эти штаны, офигеть, как круто. Вот спросите у ваших девчонок, вы же там, они же одеждой торгуют, они лучше всех, наверное, знают. Вот ваша подружка пришла, сейчас оценит она. Она говорит, так не идет. Я говорю, идет. Ну, своеобразно, В конечно. смысле? Креативненько. Креативно, и даже вот с этими обувью под цвет вообще круто. А куда вы ее? В смысле, куда? Куда она По пойдет? улице будет ходить. Ну, штаны неплохо. прикольные. Штаны вообще классные. Толстовка тоже классная. Короче, мне вот эту футболку надо укоротить. Вот так рваной нельзя потом сделать никак. Подумай, Ладно. посмотрю, чтобы Короче, максимально вот была так, схожесть. И вот эту футболку красная еще одна. Это тоже вот так где-то. Меня уже приценила Инда. И, друзья, я здесь еще Эльвире заказала юбку. Это дизайн Эльвиры. Прикиньте, дизайн. Это местный кутюре у нас, Иглинский. Прикиньте, она из шторы, из тюли шила мне юбку. Офигительно крутую. Сейчас я вам покажу. Малакарагдали. Сейчас оденет. Обалдеть. Подклад, кстати, дышащий. Да? Ага. История этой юбки. Я, короче, прихожу, смотрю, у Эльвиры висит красивая тюль. Я вот эту тюль сразу приметила. Такая, думаю, нифига себе, прикольненькая такая тюль. Думаю, надо что-то из нее шить. И смотрю, как раз Эльвира вот такие коротенькие юбочки шила детям из тюли. На выпускной или на что. И я попросила тоже ее сшить. И вот смотрите, какая офигительная юбка получилась. Прикиньте, от иглинского дизайнера кутюрье-мутюрье. Сейчас я вам, одену, покажу. Это просто офигительная юбка. Вживую смотрится еще. Вообще шикардосно, да? Да, я, кстати, тоже не ожидала. Вот! Я же говорю, что я разбираюсь в моде. Сейчас вам заказы посыпятся, скажет. Нам тоже шейте из такой А сейчас тюли кружево, юбку. кстати, в моду вошло. Да, я же сказала, это будет круто смотреться. Вот кто подумает, что это тюль? Спасибо, Эльвира. Мотор сахканы. Вообще классно. Да. Так что заказывайте у Эльвиры. Шьет в Иглинском рынке. На Иглинском рынке. Дорого. Дорого. Сейчас, Эльвира, бизнес замутим с вами. Будем делать бизнес. Да, дорого. Это потому что дизайнерская юбка, понимаете? Дизайнерская Это юбка. ручная Это работа. ручная работа. Называется. Вот это сидели вручную, мы с Эльвирой вдвоем отшивали, сидели, шили ночами. Поэтому, друзья, это очень дорого. Приходите, заказывайте. Меня вот эту юбочку белую Эльвира подарила. Представляете, да? Вам дарить не будет, вы заказывайте. Это очень офигительная, крутая юбка. Прямо сейчас она в тренде. Как раз у нее вот эта тюль висит. Вот смотрите, она прямо здесь. Вот она, видите? Вот, заказывайте. Да, Эльвира? Прям дорого продавайте, ладно? Потом пополам поделим. Прибыль пополам. Ладно, Рахмат, Эльвира. Я прям не нарадуюсь, девчонки, что я езжу за рулем. Что я хотела сказать, ты няң башы вот қыздар. Ерлеріңізді тыңлап өвіртей. Нимә кәрәк ул, мин бит машиналы алып йөрим, миңа права бугыма кәрәкме, машина бугыма кәрәкме? Я всегда тебя буду возить. Это неправда, ышанмагыз шул ирләргә укып алыгыз правага. Потому что женщина за рулем это свободная женщина. Как отдельное государство. Потому что задолбался ирләргә белән уговаривать дип инәлеп утырырга. Шунда бар инде, миңа шунда барыр кәрәк. Ну, пожалуйста, магазинга апар, педикюрга апар, маникюрга апар, дигәндә апар, бунда апар. Зачем вот это надо? Вот просто тотығында срочно укып алыгыз. 45-те генә рульга утырдым. А хотя я отучилась 6 лет назад. И меня 6 лет тому назад, когда я отучилась, мне Альберт машину не покупал, не хотел покупать. Говорил, хиня не моя кәрәк, меня не бүтін ерге алып йөрим, хрен тебе. Будете так радоваться и потом будете говорить, блин, ну какого черта, зачем мен давно укып алмаганым икән деп. Еще шулай итеп уйдаясак. Вот мен хәзер тоже уйдайм, әйтәм, нигә мен әйтәм, иртәрәк укымаганым икән, не иртәрәк машина алып рульга утырмаганым икән.
Это просто, вот знаете, красота. Куда захотел, сел, поехал. По своим делам. Никого не упрашиваешь. Никого этот инельбейхим прокимкаля. Так, что он поворот не включил, что ли? Господи. Так что, девочки, мужиков не слушайте. Ни в коем случае. А на сцене же я так не могу, бляха-муха, двигаться и раскованно себя вести. Я на сцене как робот, как дуб. От страха у меня все тело прямо задубевает. А дома вот перед камерой делаю все, что могу. Все, что хочу. А на сцене, когда живые люди на меня смотрят, не могу и все. Итак, сегодня у нас будет куриная грудка с шампиньонами. Я это блюдо, блин, неделю один раз готовлю. Представляете? Каждую неделю готовлю. Так, у меня началась тут готовка, друзья. Папа не потом увидит. Офигеть же, блин. Хочешь мишку себе? Да, я хочу мишку. Косолапого. Сколько стоит эта книжка? Залез? Сейчас посмотрю. 2200. Купить, что ли, себе мишку? Давай закажу. Потрогаешь, если не плотно, обратно сдашь. Да, давай. Закажи нахрен мишку. Я тебе друга буду заказывать. Братика. Мам, ты такой ребеночек. Нет, смотри, папа пришел моего пушистика, котика обслюнял. Шайга нагадып кеткен. Даже кутинде оставил. Шайктар. Какого черта мою глисту обслюнявил? Глиста же. А ты знаешь, как он спасал меня, этот котик? Как? У тебя были свои глисты, он их высунул. Нет. Когда я операцию на лицо сделала, он на нем лежать вот так хорошо было. Я его вот так вот делала, как в самолете. Вот так. И нельзя же было, прямо только можно лежать. Вот так нельзя ложиться на бок. И он вот так вот, смотри, я не могла повернуться, я вот так спала. Так что этот кот спасатель. Едем в оргоклиник, буду делать терзетту, вот этот укол для похудения. Я хотел сказать от похудения, но нет, для похудения. Анализы я сдал, короче, повышенный холестерин, повышенный сахар, прединфарктное состояние почему-то заработался. Причина начала разлагаться. Я могу разлагаться, и пить решил, так что уже терзетту, еще капельницы я буду получать там. Капец, как всего много, блин. Я столько лет не ходил в эту больницу. На пупочной грыже, да, мне вырезали лет, сколько лет? Больше 10 лет назад. Все, друзья, день X, вы не узнаете меня через 2-3 месяца. Еще блефаропластика, что ты волнуешь? Да. Я вот думаю, или кожа если объяснить. А нет, у тебя кожа не так объяснит, как у меня. Сказали же, что это потихоньку, когда ты худеешь, кожа уже затягивает. Конечно. Ну еще есть не затягивается. Ну еще 50 нет уже. 50 лет что? Нет, 20 чешели. Больше ножников. Блин, а я так пиво люблю. Можно не кушать, а пиво пить. Питайся так, тогда. Ну, а тракторями, потому что это слишком как-то кого-то что-то шеевшее появилось. Я, если честно говоря, друзья, задолбалась ходить в эргоклинику. Я сюда как на работу хожу. Прямо ровно, не опаздываю никогда. То с мамой, то с Азалией хожу, то сама прихожу. Теперь еще Альберт Эстерда, представляете? Микиас мой да. Альберт, что ты всегда нервничаешь, ногами шубуршишь постоянно? Нет. Это очень хороший гость наш, очень хороший. Он постоянно уколов боится. Ладно, ногами, ладно, сейчас успокоился, а то вообще... Молодец, он очень такой спокойный, поддерживающий, очень добрый. Всегда говорит, вы делаете все не больно. Очень редкий пациент, очень редкий. Всем доволен.
Он всегда довольный, да? Молодец. Он вообще очень довольный жизнью. Всегда. Эй, блин. Сколько батончик почесал и все. Ой, как маленький ребенок. Мне говорит, больно будет. Мне говорит, больно будет. Нет, расслабься. Альберт у нас еще капельницы принимает. После капельницы ему сделают тирзетту. Я вам покажу вообще, как выглядит эта тирзетта. Укольчик. Альберт сейчас боится, что ему больно будет. Сейчас узнаем, больно или нет. Да не больно. Да, не больно. Все под наблюдением. Давай я не крестам, ты шерейма. А, я там. Я там вообще рахат. Нет, давай меня не шерям. Ты шерям. Ты шерям. А я ему говорю, телефон да я талага. Меке. Обратно ты. Ну, скорее, что на ветру, меке. Шелмумеке. Там укол вообще. Менде укол, это капельница. Еще. Вот так будет. Ну, скорее, шелмум. Скорее, мен. Да, Господи, вот и лохни, нечего было засорять свою печень до такой степени. Сам Робертович говорит, что вообще у тебя ужасные анализы. Еще года 2 и бы крякнут. Знаете же, что большая смертность среди мужчин в возрасте от 40 до 50 лет. Еще до 60, может быть, даже. Ну вот 40-50 в этом где-то промежутке мужчины умирают. У них, короче, инфаркт в этом возрасте происходит. Почему? Потому что за здоровьем не следят нифига, вот как Альберт. Анализы никогда не хочет сдавать. Брейдаровихан, исмеем, ашамаем, блайтмаем, тигретмаем, баниска бармаем. Күн-түні пиво есіп, хәдір анализдарын асарты. Рустам Робертович, придет, сам тебе пускай расскажет, какие у тебя анализы. Слышишь? Чтоб ты знал. Что ты говоришь? Ничего я не вру. Сейчас Рустам Робертович расскажет тебе про твои анализы. Готовься. Анализы у нас полная БД. Рустам Робертович на самом деле сказал полная жопа. Глюкоза натощак 7,26. 5,89 это верхняя граница, а у нас 7,26. Плюс у нас гликированный гемоглобин, то есть это у тебя за предыдущие 3 месяца там 6,2. И у нас инсулинорезистентность. Твой инсулин нифига не работает, представляешь? Норма инсулина 24. То есть это максимально верхняя граница нормы. У тебя 40. Ищет 40, а должен быть 25 кисель, Альберт. То есть что происходит? То есть получается у тебя поджелудочная будет работать. То есть она вырабатывает много инсулина, а потом бац, и все запасы закончатся. Представляешь? И как раз здесь что? Сахарный диабет, здравствуйте. Придется инсулин уже извне делать, потому что своего не будет. Поэтому ты вообще молодец. Спасибо. Мне спасибо, Иням большое, что я тебя привела. Тоже спасибо. Спасибо. Дальше поехали. Холестерин в зоне высокого риска по развитию коронарной болезни. Коронарная болезнь, на секунду, инфаркт, миокарда. Так что у тебя холестерин 6,45. 6,45. Это evlerde kırma. Почему это я виновата? Твои пирожки, Илюша, сыграли злую шутку. Ну, у меня же нет такого. У меня хорошая анализ. Потому что ты не кушаешь сама. А я не хочу, что ли? Любовь и пирожки. Все, короче, тебе надо будет полностью свое меню менять, Миша. Полностью. придется. ППшное меню. ПП от ПД, а потом ПДСМ. ПДСМ потом будет, а я. Я это вслух сказал? Да. Ты у нас в одном шаге от сахарного диабета, раз, в одном шаге от инфаркта миокарда. Ишиттима в одном шаге от инфаркта миокарда, Альберт. И скажите ему, чтобы он пиво бросил пить. Пиво? Это вот оттуда все идет. Ну, короче, пиво самый дурацкий метод. Вот, вообще, забудь его. Так, Забудь его. Ишиттима. Сколько ему пить нельзя? Тут пить вообще нельзя. Пить мне вообще нельзя. Начинаем самый великий курс лечения инсулинорезистентности, атеросклероза препаратом Тирзетта. Тирзетта не только, получается, способствует похудению, но еще и это Вообще инсулин. изначально препарат создан для лечения сахарного диабета 2 типа и лечения инсулинорезистентности. Это потом уже увидели то, что, оказывается, есть побочный эффект снижения веса. Допустим, препарат Гептрал, все слышали, да? Ага. То есть его сначала изобрели для лечения депрессии подростковой. А потом интересно. он, оказывается, на печень хорошо действует. И уже как гепатопротектор его используют. То же самое этот Виагра, да? Ее изначально изобрели для лечения ишемической болезни сердца. А
А потом Я смотрит, буду. да, да. Вот это. Да, а потом смотрит то, что стояк-то сильнее, чем ишемическая болезнь сердца. Вот и зарегистрировали уже как это. А, нифига себе. Тирзета препарат 2,5 миллиграмма. Здесь иголочка настолько тоненькая, что когда мы делаем инъекцию, даже вы не почувствуете. Как укус комара. Вот у нас Вот. поршень опустился вниз, даже ничего не почувствовали. Мгм. Значит, мы препарат ввели. Она Да, и наш укус гость доволен, вообще ничего не всё хорошо. почувствовала. Даже не как укус комара. Теперь ждем результата. Сейчас выйдешь, уже минус 10 килограмм. Нет, на самом деле Рустам сказал, процесс очень медленный, в течение года будет худеть. Не быстро это все. В месяц некоторые 3 килограмма скидывают, некоторые 5. А бывало так, что 10 килограмм скинули в месяц. Ну вот у меня сейчас девочка буквально вчера мне написала, я скинул 10 килограмм. Нифига себе. Каждый может пойти купить в аптеке там Ага. препарат, да? По рецепт найти не проблема. Но дело в том, что именно грамотный подход заключается в том, чтобы, во-первых, вести в течение года и правильно поднимать дозировки, регулировать дозировки, и самое главное, правильно заканчивать эту терапию, чтобы не было рикошета. Потому что вы можете 10 килограмм скинуть, потом 15 наберете, скажете, фу, в этом-то и заключается грамотное ведение. Мы в РГ-клиник это делаем, прям берем на буксир наших пациентов. У нас уже целую группу, там почти 50 человек. Какие-нибудь артисты есть среди них? Это секретно. Что-то я тут часто артистов вижу. Не, ну в РГ-клиник очень много артистов ходит. Не просто так они сюда ходят. Они омолаживаются всякими капельницами и худеют, скорее всего, я так думаю. Никто не признается из них. Они же не признаются, блин. Что готовите дома? Ну, как обычно, пироги, пирожки, картошка жареная, все жареное. Я никогда не видела таких триглицеридов. Обычно там до единички, максимум там до 1,5, а здесь 3,16. Триглицериды показывают как раз сколько поступает жиров извне. Ну, мне Альберт так и сказал, это говорит, ты виновата. Че, мне нельзя вообще готовить пироги? Да нет, почему? Можно. Просто базовое питание нужно поменять немножко, добавить там, овощей, мясо хорошее, побольше жир срезать. Ищетыма, это все жирное мясо, это не мои пироги, пирожки. А какое мясо может быть? Самое идеальное канинное мясо. Это Вот, самое элитное канина. Он не ест канину, он, короче, год лошади же родился, он принципиально не ест канину. Баранина очень полезное мясо. Самое лучшее мясо с точки зрения и экологии, и все. Потому что барашек, он кушает что? Травку. То есть он такой очень избирательный. Он не будет там все подряд есть. Деревенские делают же картошечку с кожуркой. Да, Самая да, да, полезная да. кожурка. Сейчас поедем, купим свежую картошку в кожурке, отварим и как со сметаной деревенской навернем. Там видно деревенскую сметану? Да, Вот она, как раз таки, жирное мясо и деревенская сметана. Я ем. Я один раз съела деревенскую полбанки сметаны и свежий хлебом полбуханки навернула, да, и потом мы вечером скорую вызывали. Это было так смешно вообще. Ой, это так вкусно. Вот мы познакомились с Еленой, она будет курировать Альберта по похудению, правильно буду говорить? По питанию, да. Вот Тирзетту мы начали, и как раз-таки надо скорректировать питание, потому что у него там капец полный. Полный капец. Как Рустам Робертович сказал, полная... Елена, тебе сначала замеры снимет, Альберт. Тебя полностью курировать будет. Мне нужен вес. Вес и рост. Да? 128,5. Был с одеждой вчера. 128, запомните. 183, 184 было в молодости. Ты сейчас говори, в молодости 184. А сейчас я что знаю? В смысле? Сейчас Сейчас тебя Елена их измерит. Елена, между прочим, непростой нутрициолог. Я еще не видела, чтобы какой-то нутрициолог измерял. Есть специальная программа, она посчитает, это называется антропометрия, то есть параметры тела. Обязательно запястье снимаем. Это показывает наш, вот говорят в народе, широкая кость. Это как раз тип телосложения. То есть он зависит от запястья. Попу не надо ходить? Нет, попа тоже будет мерить. Что ты почувствовал? Что? А еще мне нужен возраст. 38. Чё? Ай, путь, 48. 38 ты, 48. Ах, блин, а? 78. Вот у нас индекс массы тела, да? Болезненная полнота второй степени. Что? У тебя ожирение второй степени. Ожирение есть, показания к препарату. Действительно, у Альберта гиперстенический тип телосложения, то есть чуть более широкая кость, крепкое коренастое телосложение, ну хотя рост очень хороший. Крепкий, коренастый мужик ты, оказывается. Да. У тебя действительно широкая кость, оказывается.
повышен риск при таком типе телосложения следующих заболеваний. Заболевания сердечно-сосудистой системы, Ну, вот только что сказали. Сахарный диабет, да. и желчно-каменная Не жалко, болезнь. потому что видишь, какая команда за тебя взялась. Не пройдет и года, мы Альберта не узнаем, и можем даже потерять его, кто его знает. Какой-нибудь молоденький сбежит, ну, как подтянется, помолодеет, еще блефаропластику я ему обещала. И все, капец, ищите, свищите Альберта. Наверное, сериал ты Не делаем какие-то нереальные условия, вот там ешьте 3 раза в день в определенное время, только дома, только и человек будет вот всю свою жизнь перекраивать под это. Нет, нам нужно вот в его жизнь, в его график вшить более полезные привычки. Например, нужны варианты каких-то перекусов, чтобы легко было брать с собой. Не, я ему еду всегда с собой даю. Какую? Жирную. Всегда с собой. В смысле, всегда с собой даю же? 1-2 раза в неделю отправить. Ай, короля. Остальное мы кефир покупаем. Колбасу покупаем. Че ты меня позоришь, блядь? Тара меня позорит, смотрите-ка. Ну, по-честному, блин. Колбасу, кефир, говорит, покупаем. Не кидайся в стены тортом, занимайся лучше спортом. И любовь, похудеешь быстро вновь. Легкий пост на 2 недели, чтоб потом все обалдели. И любовь, похудеешь быстро вновь. Друзья, все, мне укол сделали 2 часа назад. Аппетит у меня уже пропал, желудок уменьшился, похудело. Кушать вообще не хочу. Даже позавтракал там рядом, уже мне плохо идет. Надо теперь заставлять себя, наверное, чуть-чуть кушать, чтобы я вообще не сильно не похудел. Нет, это правда. Я вообще кушать не хочу. Я ни черта не шучу. Да, друзья, дожили, блин. Не верил, что я так будет когда-нибудь в жизни. Нет, я не шучу. Мне действительно кушать не хочу, что я сделаю. Это ты сам себе внушил. Не внушал я, нормально.